бывал в этом доме, те, кто еще пока не бывал, но знает о его существовании, специалисты отмечают, что в доме много майолики, что все здесь очень хорошо сохранилось, но, повторяю, с некоторыми утратами, я их буду комментировать. И вот один из шедевров из майолики – это камин, который назван по именам двух былинных героев – Ольга и Микула. По эскизам Михаила Александровича Врубеля он выполнен, мастером-керамистом Петром Кузьмичем Ваулиным. В этой аудитории, наверное, прозвучит вам очень знакомое имя. Петр Кузьмич Ваулин, выходец из уральских крестьян, родной дед композитора Андрея Павловича Петрова. Это один из сыновей Ольги Петровны Ваулиной. То есть я думаю, что реакция совершенно ваша очевидна. А вот молодой аудитории этого, к сожалению, не знают. Но это не Ваулина, что не странно, а вот Андрея Петрова просто не могут представить его музыки. Даже когда называешь фильм, ну вот молодые люди уже к этому времени не смогли познакомиться с работами Андрея Петрова. Кроме майоликового чуда в виде камина, вы еще можете наблюдать малые формы пластику майоликовую, как вставочки, их 40 штук, которые вкраплены в ореховые панели. Когда вы взглянете на окно, можно подойти к нему, потом, когда закончите рассказ в этой части парадных помещений, вы увидите вставочки с изображением павлинов на фоне райских яблонь. Мастер-керамист выступал как скульптор. Это монолитные фигуры майоликовые, вылепленные из глины. Нанесены на эти фигуры поливы, краски. И затем мастер-керамист помещал вот это готовое, еще пока не готовое изделие, эти фигуры, в гончарную печь. Там создавались определенные условия. Должна была быть температура от 900 градусов до 1200 градусов, определенная подача в процентном отношении кислорода, с тем, чтобы краски сохранили тот замысел, который возник у художника, живописца, ну, например, как у Врубеля. Очень трудная задача, была трудно выполнимая, но тем не менее мастера-керамисты с ней справлялись. Вот высшего класса художник-керамист Ваулин получал награды за свои работы. И тот экспонат, который я вам показала в репродукции на странице в черно-белом варианте, он получил гран-при во время выставки «Мира искусства», а Ваулин «Золотые работы». И стало известно имя художника-живописца Врубеля в связи вот с этой выставкой. Ктиций Сирин, как вы отметили на тех репродукциях, которые я вам показывала в альбоме, постоянно на этих полно возникает. Это излюбленный образ Михаила Александровича Врубеля. Стал он эксплуатировать его с тех пор, как познакомился с Надеждой Ивановной Изабеллой Врубель. И если бы перед нами была фотография в сценическом костюме Надежды Ивановны Изабеллы на подмостках сцены, она была оперной певицей, напомню, то мы бы без труда отметили, что действительно тот образ, который бы мы увидели в Надежде Ивановне, и эти воплощенные в лицах сказочных существ, очень большое сходство. Камин этот, видимо, эксплуатировался в какое время, трудно сказать, но, наверное, когда хотелось большего уюта. Но, как я повторяю еще раз, все камины, и этот, и те,